Наконец-то мы приехали. Да, вот, слезай. Спасибо. А. Ура! Ура! О, я все равно не вижу, где находится наш дом. Посмотри туда. Ау, сейчас. Ау, это похоже на наш домик. Да. Очень яркий. Мы строим. Матушка, почему ты так говоришь? Девчонки, go сюда. Сейчас беги. Да, мне тут нравится. А вам? Да! Так себе, как всегда. В Клоуздейле по-любому лучше. Да, да. Что ты дакаешь, Пинки? Ты была всего лишь один раз в Клоуздейле. Да. Что ты дакаешь? О, да хватит вам. Заходите, да и все. По мне мило. Ну да, можно сказать. Ну, пойдем смотреть потом. Жалко, что каждый заходил. Да. Почему? Место было в Руфовые. Да, и это шляпа мою. Эпплджек! Иду. Что? Да, я пришла, что звала? Ты где потерялась-то? Я там разговаривала с Флаттершай. А что? Это что было? Спайк, принеси вещи. Да, Спайк, принеси вещи. Сейчас. Дамы, вы хотите, чтобы я вам все принес? А почему именно я? Так, потом что? Шляпа. Еще шляпа, господи, зачем вам столько шляп? Как зачем, дорогуша? Надо же много шляп. Ага, да, конечно. Так, машины я там оставил, так что... Вот. Нет, я только там и видела. Пинки, ты взяла этот свой кекс? Нет. Почему? Я забыла. Мы еду вообще не взяли. Ну ладно, там, может, в магазин найдем какой-нибудь. Поешь, поешь. Чё? Вот, помидор поешь. Ты как помидор взяла? Он в багажнике 3 часа лежал. Я его не могла найти даже. Да, ну ладно. Пинки, ты как прыгнула? Вот не знаю. Я не умею прыгать. Ты где там это Флаттершай Рарити? Рарити! Что вы мне телепортируете? Что? Что вы мне телепортируете? Ой, ну, хотим и телепортируем. Какая разница? Вы долго. Так, шляпа. Так, сейчас. Шляпа. Положу машину. Так, телефончик. Хорошо, скачки. И фотоаппарат. Все, наконец-то. Смотрите, тут лампочка. Ты только заметила. Да, что? Девки, а почему с нами Твайлайт? Искорка не поехала? Не знаю, и Каденс. Что, не заходила? У них сбор принцесс. Их принцесса Селестия пригласила. Я никогда не пойду к принцессе Селестии. Нет. Флаттершай, быстрее идите сюда. Помидорка. Ой, мне плохо. Ой, что-то я расчихалась, у меня аллергия на пыль. Вот, все мы расставили тут. Что ты ржешь, блин? Ладно, Пинки, ты там распаковала багаж? Я еще не могу распаковать этот багаж.
закончится. Оу, так. Ой, за тобой Энджел Флаттершай приперся. Энджел, привет, маленький. Так, коняшка. О боже. Давайте уже быстрее, я спать хочу. Я, боже, устал. Я пойду машину припаркую. Оу, полегче, ты водить не умеешь, а? Умею. Не беспокойся. Оу. Да. Я пошел спать. Не. Нет, я пойду посмотрю, что там. Когда же приедет Apple Juice. Кто? То есть в свете Белл. Не знаю. Как она тебе приедет, а? На поезде должна кстати. Не может. В лес на поезде? Ну, в понедельник приехать. Ну, к нам в Кентеро. Ау. Не знаю. Может и приедет, а может не приедет. А может... Оу, слушайте, я тут камешек нашла. Да, Смотрите. Я его сюда положу. И вот пусть оно тут полежит. Да. А я, наверное, ну точно. Я же туда кристалл положила. Вау, как тут уютно. О боже, давай быстрее. Я пошла отдыхать. О боже, она опять храпит. Флаттершай, что ты там уставилась? И радуга. Ничего. А там ничего не светит, не осталось. Рарити, Пинки, хватит там стоять, давайте уже сюда идите, кто-нибудь спит. Я хочу спать, хочу. Так прыгаешь. Что я тебе порчу? Что шляпа вообще? Какая шляпа? Розовая такая. Да вон она на крыше, господи, вон. Вот это я понимаю, Модельерский подход. Я такая модная и стильная. Я промолчу. Я тоже промолчу. Я спать. Мне кажется, или Пинки уже тут уснула. Пинки. Я сплю. О, еще одна храпит. Поспите там. Мы с тобой не залазим, да? Я не буду спать. Я надеюсь, пойду полетать. Надеюсь, сегодня ни дождя, ни грома не будет. Надеюсь. Угу. Чуточку, дождика или... Ты что, дождь хочешь? Ну, попить его. Господи, какой дождь тебе, а? Что? Ты же не можешь пить этот гадость. Ага. Вот как ты будешь дождь этот тупой пить? Земли, конечно же. Бля, ужас. Фу, бля. Ты же будешь вся ходить. Ага, вот именно. Будет ужасно. Какие птички. Боже. Мне нравится в лесу. Мне тоже. И мне. Кто хочет спать? Никто. Райки не хочет. Рарити, ты хочешь? Нет. А ты Флаттер? Нет. Я отдохну. А ты Ренесми?
Нет, я и так валяюсь в машине. Ура, камера! О мой бог. Ну, блин, жарко в этой шляпе. Что там? Да шляпа, ты видишь, как на Твайлайт. Почему на Твайлайт? Она не похожа на Твайлайт. Прическа просто Твайлайт. Это ты не сделал. Да я знаю, хотя бы тебе... Ага, конечно. А, заткнитесь уже. Ну, блин. А, птички какие-то. А, ночь скоро будет, давайте. Девочки, дайте нас уложить-то. И Ауч. И фаджай. О боже. Какая-то кучка. Ой. Мне не спится. Пинки Пай. Хорошо, надеюсь. Боже, что за страшные звуки? Не знаю. Это ночь, наверное, такая. Мне не спится. Уберите камеру. А что с ветром? Да, вот так. Сам. Энджел! Теперь закроемся и спим. Где-то утром. А уже птички поют. Разрешайте, не спи. А я нет. О боже, меня ранить надавило. Давай, залази. Боже, я вылезла. Флаттершай, ты сможешь вылезти? Вот тебе посветочку. Ну ладно. Да, он намок. Куда ты поехала на этой машине? Я никуда не еду. Поняла. Тогда молчи. Я перестала вот туда их поставить. Я эту шапку так и не одела. Зачем тебе одевать шапку? Ну, летнюю. Вот эту вот шапку золотую. Мне ладит эта шапа. Чё? Мне же не ладит эта шапа. Поздравляю тебя. Мне-то что с этим делать? Я-то откуда знаю. Может, на единороге с тобой ходят. Рок. Боже ж ты мой. О, кукушки кукают. Это не твоя маска? Нет, давайте сфотаемся, сейчас их разбудим всех. Что? О, давайте все встаем и будем фоткаться. Сейчас достану фотик. Встаем. Так. Эй! Ай-яй! Вот. Эй. Нет! Ты у нас посередине. Ну, хотя бы спасибо. Раз. Сейчас прицелюсь. Раз.
2. Щелк! Вау, сфоталась или нет? Не знаю.